Почему нельзя игнорировать стук, который учащается при наборе скорости? На связи Юрич, вы на канале Автосовет, сейчас все расскажу. Дело в том, что если при езде вы услышали стук, который учащается при большей скорости и становится реже при меньшей скорости, а особенно если он сильнее проявляется, когда вы влево-вправо рулем начинаете крутить и вилять по полосе, то это вполне себе может оказаться раскрутившаяся гайка или несколько на колесе. Не пытайтесь ни в коем случае провести первичную диагностику стука, если вы его услышали во время набора скорости или в принципе во время движения. Самое первое и единственное правильное действие, которое вам необходимо предпринять, это срочно остановиться на своем автомобиле, достать баллонный ключ, хотя до этого побить по колесам, посмотреть, что они более-менее стоят, потом взять баллонный ключ и подкрутить каждую гайку на каждом колесе, после чего только продолжить движение в автосервис. Если совет оказался полезен, поставь лайк и подпишись на канал.